Я проповедую сегодня на теме «В защите Господа, как должно». В защите Господа, как должно. Исайя, вернее, 1 Паралипоменон, 15 глава, с 11 по 16 стихи. В защите Бога, как должно. Братья, вы понимаете, что многие люди не могут найти или открыть себе Бога. Многие люди ищут Бога, во всех возможных способах, во всех возможных путях, и они не могли его найти. Даже есть такие еще на свете, в 20 веке, представляете? Есть еще люди, которые думают, вообще говорят, что Бога нет. Где если Он, покажите его мне. Представляете себе? И, оказывается, еще есть такие люди на свете живут. Я говорю, они скоро перестанут жить. И пойдут туда к Богу. Очень скоро убедятся, что Он есть. Потому что Бог с такими, Он быстро разберется. Когда они попадут в ад, ой-ой-ой-ой, там огонь пожрет их пару секунд. Только пару секунд они поймут, что Бог есть. Аминь. Но нам повезло больше. Мы уже так не думаем. Если бы мы так думали, нас бы не было здесь. Аминь. Но все равно важно и полезно для нас знать, как правильно взыскать Бога. И как взыскать Господа должным образом. Очень важно, чтобы люди, которые ищут Бога, не попадали в секты какие-то, или какие-то, что там, заблуждения, секты, оккультные какие-то, секты, тоже организации. И это, люди попадают туда не потому, что они не хотят верить в Бога, но они хотят верить в Бога, но они просто не знают, как правильно искать Бога, они не знают, как правильно искать Бога. И из-за этого они попадают в эти все разные заблуждения. И, братья и сестры, чтобы мы мы уже не повторим их ошибки, конечно, мы уже попали в церковь, слава Богу, но все равно, после того, как мы приходим к Богу, мы хотим знать Бога лучше, правда? Мы хотим, хотелось бы, чтобы Бог был ближе к нам. И это возможно. Бог не просто хочет быть далеким дядей где-то, которому можно молиться раз в году или раз в месяц. Нет, Бог хочет быть для нас хорошим отцом. Библия говорит, что Отче наш, сущий на небесах. Отче, это значит Отец наш, сущий на небесах. Бог желает, чтобы наши с Ним отношения было подобно нашему отношению с нашим земным Отцом. Он есть наш Отец, таким же образом, но Он гораздо добрее, чем любого земного Отца. Он гораздо любящий, чем любого земного Отца. Но плюс того, Он доказал нам свою любовь, когда мы были еще грешниками. Иисус пришел на землю. Он стал таким, как мы. И отдал свою жизнь на кресте, чтобы доказать нам, что Он любит нас. И поэтому наше самое страстное желание должно быть то, чтобы приблизиться к Нему, чтобы принести Его присутствие и сделать Его присутствие реальнее в своей жизни. Больше и больше. Прошлый четверг я проповедовал на теме Господь Бог Его был с ним. То есть я раскрывал там о том, что необходимо, самое большое желание наше должно быть то, чтобы принести, сделать больше реальное, больше присутствие возле себя. Что это самое лучшее, что мы можем иметь на этой земле. Если Бог с тобой, если ты можешь чувствовать и знать Божье присутствие, слушай, у тебя нет проблем. Потому что когда присутствие Божье приходит, когда явное присутствие Божье приходит, зло отходит в сторону, добро умножается. Когда Бог присутствует, когда ты знаешь и находишь Бога, печаль уходит, радость умножается. Когда присутствие Божье реально с человеком, братья, беспокойство отходит в сторону, мир начинает наполнять сердце. Когда Божье присутствие наполняет и реально для человека,
нет причины для беспокойства, нет причины для скорби, потому что радость Божия греет его душу. Присутствие Божие должно быть то, к чему должен стремиться каждый верующий. Но когда я был молодым верующим, я думал, Бог на небе, я здесь на земле, но слава Богу, что я могу молиться Ему. Но оказывается, что Бог не просто на небе, Он тоже здесь на земле. Можно не просто молиться Ему там, можно ходить с Ним здесь на земле. Это потрясающе, что ты можешь ходить с Богом. А потом, потому как я начал расти, я обнаружил, что оказывается, можно не только ходить с Богом, что можно, Бог может стать реальным для тебя таким же образом, как я смотрю на моего брата, пастора Володя, как он реальный сейчас, как вы смотрите на меня, я реальная личность, правда? И вы реальная личность, вы смотрите на меня. Бог может стать таким же реальным для вас. Зависимо от того, насколько вы стремитесь познать и ходить с Ним. И когда я это открыл, я начал жаждать. И я благодарю Бога, что каждый день в Иисусе лучше, чем вчерашний день. И каждый день можно познать Его глубже, шире. И можно просто ходить с Богом, разговаривать и общаться с Ним. Я считаю с 11 стиха по 16, 15 глава, первая Паралипоменам, 15 глава, с 11 по 16 стихи. «И призвал Давид священников, Садока и Авиафара, и левитов, Урила, Асаю, Иоиля, Шемаю, Елиела и Аминадава, и сказал им: вы начальники родов левитских, осветитесь сами и братья ваши, и принесите ковчег Господа, Бога Израилова, на место, которое я приготовил для него. Ибо, как прежде не вы это делали, то Господь Бог наш поразил нас за то, что мы не изыскали его как должно, и осветились священники и левиты для того, чтобы нести ковчег Господа Бога Израилова. И понесли сыновья левитов ковчег Божий, как заповедал Моисей по слову Господа, на плечах, на шестах. И приказал Давид начальникам левитов поставить братьев своих певцов с музыкальными орудиями, и с псалтырями, и ситрами, и с кимвалами, чтобы они громко возвещали глаз радования. В этом месте, которое мы читали, мы читаем про ковчег. Ковчег – это прообраз. Ты знаешь его? Присутствие Божие. Это Иисус, это Бог заповедал детям Израилевым в Ветхом Завете, чтобы они построили ковчег. Чтобы этот ковчег олицетворяло присутствие Бога, присутствие Божие. Но Бог, Он уже присутствует всегда. Даже в Ветхом Завете среди своего народа. Он уже чтобы стать реальным для них, чем просто сказочная личность. И когда когда, в Ветхом Завете люди захотели видеть Бога, или они шли в храм, или, на горе где-то, раз в году, чтобы там побить. Причем они даже не могли войти в святое место, там были святые, только священник мог войти там, где скиния, где ковчег, и левиты, и священники. Но не об этом мы будем говорить сегодня. То есть это было нелегко для людей иметь присутствие Божие. Но Бог просто дал им это ковчег как образ его присутствия. Он просто дал им слово, что я буду там, в этом ковчеге. Это присутствие ковчега с вами будет олицетворять присутствие Бога с вами. Так, и, это разная история, где был ковчег, народ Израилов отошел от Господа, потеряли ковчег. Но слава Богу, что в этой истории они решили, царь Давид, и он пришел к Богу, он знает Бога, и они решили принести обратно ковчег, присутствие Божие среди собрания Божьего народа в Иерусалим. Они решили принести Божье присутствие. Now, это должно учить нас что-то. Почему мы учим эту тему сегодня? Принести
заметьте себе, что они хотели делать. Они захотели принести Божье присутствие. Захотели принести ковчег, стан Божьего народа. То же самое мы желаем сегодня. Мы хотим принести Божье присутствие на свою жизнь. Мы хотим принести Божье присутствие в нашу семью. Мы хотим принести Божье присутствие в нашу церковь. Мы желаем принести Божье присутствие, не так ли? Аминь. То есть, это самое большое достижение, что человек может иметь на этой земле, чтобы он нашел отношения с Богом, чтобы Божье присутствие стало реальным для него. И если вы заметите, он в 13 стихе, он призывал, с 11 стиха он призывал священников и левитов, а потом в 13 стихе он сказал им, что мы раньше взыскали Бога, но так как мы не взыскали Его как должно, Господь Бог наш поразил нас. В 13 стихе, если вы посмотрели. Дело в том, что очень многие люди, которые ищут Бога недолжным образом, не по правилу, не так, как Бог указал, чтобы Его искали, они очень часто теряют, терпя поражение. Поражение идет часто даже в жизни верующих людей, потому что мы не умеем искать Бога правильно. Он говорит, давайте посмотрим 13 стих. Ибо как прежде не вы это делали, то Господь Бог наш поразил нас за то, что мы не взыскали Его как должно. Господь Бог поразил их, потому что они не взыскали Бога как должно. Поэтому эта тема сегодня очень важна для всех нас, чтобы мы научились взыскать Господа как должно. Как мы можем взыскать Господа? И вообще, как Бог требует, чтобы мы взыскали Его, это о чем мы будем учиться сегодня. Люди заблуждаются, люди тратят свое время, потому что они не знают, как должна служить Господу. И люди терпят поражение сегодня, как верующие терпят поражение, потому что они не знают, как должно взыскать Господа, как должно взыскать Господа. Если вы верующие, если вы христианин, вы ходите в церковь, и вы теряете вы терпите поражение в вашей жизни, это потому что что-то не то. Поражение не для христиан. Вы слушаете меня? Но Бог не призвал нас от мира сего, чтобы и привез нас в свое царство, чтобы мы жили с Ним, и чтобы вместе с Ним потерпели поражение. Бог пришел в нашу жизнь, чтобы мы стали сильнее с Ним. Чтобы мы начали побеждать, одерживать победу с Ним. С Богом легче, чем без Бога. Ты живешь с Богом, чтобы ты Бог, вместе с Богом поразит того врага, который бы тебя побил одного. Но все-таки мы видим христиан, которые терпят поражение постоянно в своей жизни. Не потому что, они не знают Бога. Есть люди, которые не знают Бога. Они вообще другая речь. Они живут для сатаны. Дьявол просто делает, что он хочет для них. Но есть люди, которые знают Бога, которые все равно живут поражение. Когда я вижу таких людей, которые имеют поражение в своей семье, не ладятся, разводятся с женой, спорят, это потому что они не живут по Слову Божьему. Как всякий раз, когда вы видите в христиане, которые живут в поражении, это потому что они не живут либо соответственно Слову Божьему, Словом Божьим, они не живут по Слову, или они не ищут Господа как должно. Тогда Бог позволяет поражение прийти в их жизнь. Поэтому, братья и сестры, вы уже пришли к Богу. Почему бы не принять решение полностью познать Его? Почему бы не принять решение углубляться в наше познание Его? Если мы уже пришли к Богу, почему не принять решение жить победой? Христиане, мы призваны жить победой. Победой, это я не имею в виду, что у тебя не будет проблем. Я не имею в виду, что у тебя не будет неприятностей. Но даже в неприятности, даже в проблеме, ты можешь жить победой. Даже когда ты лишаешься всего, ты можешь оставаться победителем. Это парадокс христианской жизни. Так что мы не призваны быть
поражение. Меня призвали жить в депрессии, угнетении. Когда я вижу христиан, которые, какая бы ни была проблема, которые живут в угнетении, ропоты и плачут постоянно, я знаю, что-то с ними, с их христианским рождением не то. Что они в порядке. Потому что Бог, Он делает проблемы ничтожными для искренних христиан, которые Его знают на самом деле. Проблемы есть, слава Богу, но мы пренебрегаем проблемы, потому что реальность Бога, уничтожает, удаляет и делает ничтожными проблемы. Вы понимаете сейчас? Аминь. Поэтому эти люди же, они были христиане. Но они не могли, они не знали, как правильно изыскать Господа. И Библия говорит нам, из-за этого они что? Они были поражены. Но Библия говорит нам, что если мы видим люди, которые совершают ошибки какую-то, это в Библии, это за урок для нас, чтобы мы не повторяли их ошибки. Аминь. Поэтому давайте примем решение. Если вы христиане здесь, примите решение познать Господа полностью. Это поможет вам. Теперь посмотрите Исайя 55. Исайя 55, 55, 6 и 7 стих. 6 и 7 стих. Ищите Господа, когда можно найти Его. Призывайте Его, когда Он близко. Да оставит нечестивый путь свой, и беззаконник помысли свои, и да обратится к Господу, и Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он многомилостив. Библия здесь говорит нам, ищите Господа, когда можно найти Его. Слушайте, оказывается, есть место, есть время, когда можно благоприятное, когда можно, или когда легче найти Господа. Ищите Господа, когда можно Его найти. И призывайте Его, когда Он близок, когда Он близко. Братья и сестры, есть, конечно, Бог вездесущий, правильно? Мы это знаем. Бог везде есть, но почему не все Его могут найти везде? Потому что мы должны подготовить себя, мы должны настраивать себя, мы должны что-то прилагать усилия к этому. Допустим, Библия говорит, призывайте Его, когда Он близко. Есть христиане, допустим, которые не ходят в церковь. Это не надо большого откровения, чтобы знать, что такие христиане будут жить поражение. Почему? Потому что они не знают, что они не понимают это слово, что призовите Бога, когда Он близко. Когда мы собираемся вместе, это коллективное присутствие приводит коллективное присутствие Бога. Легче нам открыться Господу. Легче нам прославлять Господа. Легче нам почувствовать помазание. Потому что здесь близко Господь. Он везде тоже. Но и есть некоторые вещи, которые мы можем делать, чтобы Бог приблизился к нам. Есть некоторые вещи, которые мы можем делать, чтобы сделать нам легко найти Бога. И об этом мы будем учиться сегодня. Об этом мы будем рассматривать сегодня. То, что Давид говорит этим людям. То есть он видел однажды, когда они совершили ошибку. И Оза был поражен, когда он, делал то, что он не должен делать. И потом Давид начал дать инструкцию конкретную, по которому люди должны искать Господа. И когда они так делали, они нашли его. Поэтому давайте вернемся в 15 главу, 1 Паралипоменам. 15 глава, 1 Паралипоменам. 12 стих. 15-12. И сказал им Давид, вы, начальники родов левийских, осветитесь сами и братья ваши, и принесите ковчег Господа Бога Израилева на место, которое я приготовил для него. Вы заметили, что сказано здесь? Давид обращается к левитам. Если вы христиане, вы знаете, что такое левиты? Левиты — это прославляющие, которые были избраны Богом, чтобы служить Богу в Доме Господнем 24 часа в сутки. Чтобы они пели и играли музыкальные инструменты, просто как мы делали сегодня. Чтобы они пели и... Это, левиты, это обозначает или иллюстрирует нам как прославление, хвала и поклонение. И говорит, что вы несите ковчег Божий. Слушайте,
Первое, что мы можем делать, чтобы приблизить присутствие Божие. И первое, чтобы мы взыскали Господа как должно, это то, что присутствие Бога можно принести или носится в руках хвалы и поклонения. Присутствие Божие приносится или носится в руках хвалы и поклонения. То я вам говорю, что левиты, принесите ковчег. Ковчег — это присутствие Божие. Левиты — это прославляющие. И, братья, первое то, что тебе надо делать, если ты хочешь делать присутствие Божие более реально в твоей жизни, это научиться прославлять Бога. Научиться восхвалять Ему. Научиться благодарить Его за то, что Он делает в твоей жизни. Научиться высказывать Ему то, насколько Он прекрасен. Как ты любишь Его, твои чувства к Нему. Алло, кому-нибудь из вас нравится, когда вам говорят комплименты? Вы думаете, это хорошо? То же самое с Иисусом. Если у вас ребенок, вы хотите, чтобы вы почувствовали, что ваш ребенок любит вас. Правильно? То же самое. То есть мы дети Бога. И было бы прекрасно, чтобы мы просто высказывали, тем более Бог это требует. Чтобы мы высказывали Ему, насколько Он чудесный для нас, насколько Он прекрасен, и как мы действительно благодарны, насколько мы сознательны для тех вещей, которые Он делает для нас. То есть восхваление и прославление Господа, когда мы говорим Ему, как Он чудесный, как Он есть, как Он могущественный, как Он добрый к нам, как Он милосердный к нам, это тоже прославление и благодарение. И это может быть в песнях, это может быть в стихах, это может быть поклонение в песнях или просто в словах. Но сердце благодарное, оно немало важно для Бога. И когда мы это делаем, мы создаем условия для Господа прийти в наш дом, в нашу жизнь, в нашу церковь. Вот почему мы это делаем в нашу церковь здесь. Когда вы приходите сюда, вы думаете, я иду в церковь. Вы ожидаете видеть какие-то бабушки с черными платками, которые, и священники, которые говорят, что не смотри вот так. Иди снять брюки. Или что-то такое. Но вы видите, что здесь наоборот, эстрада и музыка, концерт идет. Нет, это не концерт. Это вовсе не концерт. Это не концерт, и это не дискотека тоже. Это прославление Бога. Вы должны правильно это понять. Это Бог требует, чтобы Его восхваляли. Бог требует, чтобы Его прославляли. Между прочим, это Бог создал музыку. Потому что кто-то сказал, да, можно петь Богу, но нужно только духовые музыки. Или, это даже не музыка, духовые песни. Слушай, а эстрада кто создал? Бог создал музыку. Так что не будь таким старомодным. Не будь таким, ты не живешь в 15 веке. Если бы мы там жили, конечно, мы бы делали, как они делали. Но мы живем в современном мире. Иисус прямо об этом говорит в Библии. И в Псалом 49, 50, посмотрите в своей Библии. Даже в вашей Библии есть, не только в моей. И там прямо и пишется о том, что прославляйте Господа в гуслях, кимвалах, барабанах, во всех инструментах, короче. То есть это нормально. Это Бог это требует, чтобы мы прославляли Господа во всех, только которые существуют инструменты и оружие, и музыкальные. И когда мы это делаем, мы не только веселаем себя, вы понимаете? Мы не просто делаем себя приятно, мы прославляем Его. Мы делаем приятно Его также. Вы понимаете? Поэтому, кто из вас вообще любит слушать музыку, любую, мирские, христианские? Слушайте, это тоже делает тебя хорошо. Когда ты прославляешь, и когда мы прославляем Бога, мы выигрываем в двух планах. Мы делаем себя хорошо, наша душа для нас это хорошо, и мы делаем Богу тоже приятно.
Кто-то говорит, что мы делаем прославление только ради себя. Нет, и Богу тоже приятно делаем. И поэтому, когда вы приходите к Богу, не просто это делать как обязанность, или традиции, или обычаи какие-то, что так принято в нашей церкви, надо сначала петь, попрыгивать. Нет. Это вовсе нет. Это не просто обычай. Ты должен, тем сильнее ты это делаешь, тем сильнее ты открываешь самому себе небо. Нужно, чтобы ты открыл, присутствие, престол Божий самому себе. Нужно, чтобы ты принес, приблизил Божье присутствие в своей жизни. Тем больше ты это делаешь, ты открываешь свою душу, свое сердце Богу. И тем больше Бог присутствует. Так что, когда мы приходим в церковь, мы не только слышим, чтобы группа прославления и хор пели, а мы в зале говорим, что, в принципе, неплохо. Там не хватает голоса. Там музыка не слышно. Слушай, это не твоя проблема. Твоя проблема — это дело, как ты можешь, чтобы иметь связь с небом. Это открыть душу максимально, как можно больше, чтобы у тебя наладено отношения с ним. То есть мы не смотрим на них, как они это делают, плохо или хорошо. Мы смотрим на себя прежде всего. Мы смотрим на то, как у меня душа открыта прежде всего, правильно? То есть мы здесь прежде всего, чтобы связаться с Богом один на один. Несмотря на все тоже это делают, несмотря на остальные люди. Так что они здесь только чтобы помочь нам в этом, чтобы помочь нам открыться, чтобы помочь нам иметь связь, контакт с Богом. Вы понимаете это? И потому что Псалом 21, по-моему, говорит, что Господь живет словословие своего народа. Бог, Он обитает в словословие своего народа. Как только что вы начинаете славословить Ему, прославлять Его, Бог, Его присутствие не сходится. Если ты будешь учиться славословить Его не просто здесь по воскресеньям или в церковь, когда ты приходишь, а вообще строить такой образ жизни. Такой образ жизни, который всегда восхваляет Господа и на работе, и в транспорте, везде. Тогда тебе станет легче жить. Божье присутствие будет с тобой. Когда ты будешь подписывать свои контракты, когда ты будешь вести свои сделки, Бог будет с тобой. Твои партнеры начнут чувствовать, что-то здесь что-то интересно, аура какая-то здесь гуляет. Это не аура, это Бог гуляет. Потому что ты создал атмосферу для него. Я помню, когда иногда мы поднимаем, мы собираем людей, неверующих в нашу машину. У меня машина всегда играет, почти. Всегда играет музыка христианская. Всегда. И когда люди садятся в машину, они говорят, какое-то здесь присутствие, какое-то здесь аура. Это не аура. Это Бог там присутствует. Потому что, даже если ты не умеешь петь, даже если у тебя нет голоса, не переживай. А себе в душе воспевай Господу. Воспевай Господу. И даже здесь некоторые люди говорят, я не могу петь, у меня нет голоса. Ну, как ты хочешь, пускай твоя душа поет. Понимаете? Даже если вы не знаете слова, я лично не все слова знаю, но я пою, стараюсь петь в духе вместе с ними. Но стараюсь, как я могу. Но потому что я хочу открыть себе душу Богу. Я хочу, чтобы Бог пришел в мое восхваление, чтобы Он обитал там. Я желаю, чтобы небо было открыто для меня лично. И поэтому я стараюсь это делать, как я могу, через танцы, через ликование, через песни, и через, хлопание и так далее. Я открываю свое сердце и небо на себя. И это было бы хорошо, если вы это тоже делаете дома. Поэтому наши люди, наши прославления выпускают кассеты эти, аудио. Все эти песни, которые они здесь поют, они уже выпустили кассеты. Вы можете взять кассеты эти, покупать и просто включить их в свой дом. Наполнить свой дом Божьим присутствием. Не руганием, не этим скандалом, не каким-то, всякие гадости, извините, всякие неразбирательства. Наполнить свой дом лучше, что-то благое, что-то блаженством, Божье присутствие, это намного лучше, я вам скажу, чем ругание, допустим. И это вы можете это делать, даже если вы не можете, просто играя
нормальный музык. Вы знаете, как мы слышали музыку в миру? Всякие голова болит, у жена ушла, муж ушел, любовник, там, красная роза или черная роза. Ты слушай, ты можешь перестать слушать это? Ты что, еще не устал? Слышать, как не везет в жизни, как разбито сердце, как любовь неудачная любовь там и там. Начни слушать что-то разумное. Начните слушать что-то разумное. Прежде всего, это тебе поможет. Во-вторых, это принесет Божье присутствие в твой дом. Вы знаете, что я делал, когда я пришел к Богу? У меня было столько кассет. Неверующие кассеты. То есть мирские музыки. Я переписывал все музыку. Я стерял старые, я писал там нормальные музыки, хорошие слова. И слава Богу, есть разные музыки. Даже у Бога, которые прославляют Господа. Есть чистые музыки. И не просто музыку, чтобы слушать, просто ради твоих ушей. Но важнее, чтобы ты тоже восхвалял, чтобы ты развивал этот образ жизни. Восхваление, благодарение, поклонение Господу. Вы поняли? Это значит взыскать Господа как должно. Это первая вещь, которая приближает к нам Господа очень быстро, очень сильно. Второе, которое приближает нас к Господа, которое сделает присутствие Бога более реальным и ощутимым в нашей жизни. Это там 12 стих тоже. Осветитесь сами, и сказал им, вы, начальники родов левийских, осветитесь сами и братья ваши, и принесите ковчег Господа Бога Израилев на место, которое я приготовил для него. Когда сначала он позвал этих левитов, прославляющих, мы говорили, что присутствие Божье, ковчег носится на руках прославления, а потом он сказал им, вы и братья ваши, все, идите, осветите себя. Осветите, это как очистите себя. Но слово освящение на греческом, оно глубже, чем просто осветить себя. Освящение, это значит отделиться от чего-то. А вернее, отделиться от мира. Отделиться от нечистоты, от скверности. Отделиться от мира сего для Бога. Не думайте, что отделиться от мира это обозначает, у меня хороший костюм, больше нельзя одеть хороший костюм. Отделиться от мира значит, нельзя ехать на хорошую машину, на хорошей машине, или отделиться от мира значит, не краситься, и, стать забитым, Нет, это не то, что обозначает. Отделиться от мира не обозначает перестать жить, умереть, или уйти в монастырь. Нет. Это не то, что имеется в виду. Кто-то сказал, на какой машине ты едешь? Я говорю, BMW 500 серии. Я говорю, ты не священник, ты не пастор. Почему? Я говорю, потому что пастор, не священник, он должен быть бедным, скромным. Слушай, читай Библию. Это не написано в Библии. Вы слушаете, да? Это не написано в Библии. Бог есть Бог прогресса. Бог не есть Бог регрессии. Когда ты приходишь к Богу, твоя жизнь должна быть лучше, чем она была в миру. Аминь. Now, единственная разница, когда Библия говорит, что отделиться от мира, это значит отделиться от мирской системы. Допустим, если бы я был в миру, если бы у меня был в миру, это BMW 500 серии, я бы гордился. Я тоже крутой. Я бы сделал вид. Потому что в миру все правится эгоизмом и гордость житейская. Но здесь, в Боге, я говорю, слава Богу, я могу отдать сегодня, если надо. Я даю Богу славу, это мне Бог дал. Я даже не думаю, крутой, не крутой. То есть у нас система, у нас разные принципы. Если в миру, допустим, люди хотят заработать, быть богатым, чтобы сказать, что я здесь крутой. Идите сюда, я тебе помогу. Чтобы гулять, чтобы просто показываться. То в Боге ты хочешь быть богатым, чтобы помочь кому-то другому. Библия говорит, что оставьте свой дом. Если кто оставляет свой дом, он получит 100 Божьих.
Зачем мне больше? Зачем мне 100 домов? Очень просто. Чтобы раздавать другим. Аминь. Но если в миру, чтобы показаться, у меня, представляю, сколько домов? 100. Но. У нас разные системы, разные, поэтому мы спасены, мы дети Божьи, мы спасены от системы мира сего. То есть от мышления мира сего. Мир мыслит того, что если ты женат, и ты богатый, это не нормально, что у тебя только одна жена, и все. Надо иметь любовник, любовницу, одну или пару. Но в Царстве Божьем мы говорим, что нет, я не меняю свою жену, я не изменяю свою жену, я верный ей до конца жизни. Кто-то скажет, все так живут, он говорит, нет, это все так живут в миру, но мы живем по другим принципам. То есть, много чего, принципиально, мы не живем ради себя Божьего. Мы не живем ради того, чтобы гордиться, или чтобы хвастаться, или чтобы просто показываться. Мы живем ради любви, ради того, чтобы спасать людей, других людей, чтобы показать им любовь Иисуса, чтобы показать им, что есть Бог, реальный Бог, который может улучшить их жизнь. То есть мы живем ради, то есть в принципе разным. Поэтому, когда это второе то, что надо, тебе надо осветиться. Если ты хочешь, чтобы присутствие Божье сопровождало тебя везде, тебе надо отречься от мирской системы. Твои мотивы, твое стремление, твое сердце должно быть чистое. Вы слушаете меня? Ты не ищешь того, что мир ищет Божье. Ты не ищешь своего, как мир ищет своего. Ты не хочешь просто хвастаться и жить по похоти, как мир живет по похоти. Мы сейчас другие. Мы отреклись от мира сего. Ты говоришь, что это значит только жить на воде. Нет. Наоборот, нет. Если я буду жить на воде, я буду худой так. И тебе это не прославит Бога. Ты скажешь, что какой Бог ты служишь, когда ты такой худой. Поэтому поймите, мы не удараемся за крайность какую-то. Мы красивые, мы хорошо выглядим, аминь. И мы призваны к свободе. Мы свободны от гордости мира сего. Вообще-то мы дети другого царства уже. Мы дети царства Божьего. Мы угождаем только Богу. Я не хочу угождать себе. Я не хочу угождать своим товарищам или друзьям. Я хочу угодить Богу. Люди говорят, что все так живут. Пускай все так живут, но я не принадлежу этому миру. Я принадлежу царству Божьему. Я дети Бога. Я спасен от мира. Я освобожден от мирской системы. Я освобожден от похоти мира сего. Я освобожден от стремления мира сего. Я освобожден от похоти мира сего. Я хочу теперь угождать ним, товарищам, не себе даже. Я хочу угождать теперь Богу прежде всего. Это должен быть твой приоритет. Если ты хочешь, чтобы присутствие будет сопровождать тебя, ты должен отождествлять себя с Царством Божьим. Ты должен определить в своем разуме, что ты не угождаешь этому миру. Ты не угождаешь, системе этого мира. Ты не угождаешь людям этого. Ты угождаешь Богу прежде всего. Вы понимаете разницу? То есть тогда Бог может стоять за тобой. Бог может тогда подтвердить тебе твое стремление, потому что ты делаешь это все ради Царства Божьего. Осветитесь, это значит отделиться от греха, отделиться от мира, отделиться от нечистоты мира сего, а жить порядочную жизнь, потому что Иисус искупил тебя. Ты не идешь в ад, как остальные. Ты идешь в Царство Божье теперь. Ты не грешный, как остальные. Ты обмыт кровью Иисуса Христа теперь. Ты отличаешься. И важно, чтобы ты это видел, что ты отличаешься. Когда в компании тебя все пьют по бутылку, или по бутылкам, по коньякам, и водки. И он говорит, почему ты не пьешь? Очень просто. Я гражданин другой страны. Я гражданин другого царства. Я не пью, потому что я освобожден от этого. Кто-то скажешь, как это? Это вы ограничиваете себе. Почему? Я говорю, слушай, я раньше тоже пил. Или я мог бы сказать, я раньше тоже пил. Или я мог бы пить тоже. Любой человек может пить, когда он хочет. Правильно? Все могут пить. Это не заставляет труда. Но не нужно, чтобы быть свободным, чтобы не пить.
том-то и дело, что мы освободились. Каждый человек может колоться. Каждый человек может изменить жену. Это ничего не стоит. Но надо быть свободным от этого, чтобы жить без этого и не страдать. Нужно быть свободным. В том-то и дело, что мы освободили. Вы теперь поняли? То есть Бог тебя освобождает без особые какие-то усилия. Он меня освободил. Теперь нету тяги. Кто-нибудь курил когда-то? Когда ты не куришь, ты чувствуешь что-то не то. Пока ты не возьмешься за сигарет, теперь как будто кислорода нету без сигареты. Но когда ты приходишь к Богу, Бог ощущает твою внутренность, Бог ощущает твою кровь, Бог ощущает все твои системы. Ты чувствуешь, что ты можешь жить без сигареты сейчас. Ты можешь жить без этого. Ты свободен. Вот что значит быть свободным. Но человек, который не свободный, он не может, ему плохо. Видите разницу? Мы освобождены от мирской системы. Мы освобождены от мира всего. Нам неплохо, потому что мы не пьем или мы не курим. Я могу пить, если я хочу. Я могу курить, если я хочу. Но зачем? Нету смысла больше. Уже нету потребности. Ну, понимаешь? То есть, когда мы приходим к Богу, и мы хотим Его присутствие, чтобы сопровождало нас, мы хотим, чтобы Он стал реальнее для нас, важно, чтобы мы не жили, как мир живет. Очень часто многие люди делают то, что они делают, потому что все так делают. Почему ты так делаешь? Не знаю, все так делают. Ну, за компанию. Ну, все так делают. Слушай, это это глупые мысли, это глупый менталитет. Это глупый менталитет. Делать все, потому что все так делают. Это мир так мыслит. Но мы отделились от мира. Мы освобождены от мира. Это мы уже не так мыслим. Мы теперь живем как Слово, чтобы мы жили. Как Библия, чтобы мы жили. Мы живем в святости и во славу Божию. И мы не жалеем. Мы свободны просто. Они тоже ищут свободу. Поэтому мы предлагаем им эту свободу. Я тоже думал, что это ненормально, как это не жить вот так. Оказывается, что можно. Даже без особого усилия. Ты говоришь, что тяжело. Слушай. Плоть еще на этой земле. И дьявол всегда будет бить по плоти. Для плоти может быть тяжело. Но самое главное, чтобы ты в сердце захотел приблизиться к Господу. Если ты хочешь в сердце приблизиться к Господу, даже когда ты ошибаешься или грешишь, иногда, это будет случайно. Это будет невольно, недобровольно. Это будет что-то такое, которое ты не хочешь. И в таком случае Бог говорит, что это нормально. Бог не ожидает, что ты будешь совершенным, как Бог. Между прочим. И как бы ты ни хотел, как бы ты ни захотел, ты будешь ошибаться. Ты что-то будешь делать неправильно. И Бог это говорит, 1 Иоанна, 1 глава, 8-9 стих, что если кто говорит, что у него нет греха, он лжет, и нет истины в нем. То есть, мы все будем спотыкаться иногда. Но в том-то и дело, что мы теперь не получаем от этого наслаждения какое-то. Мы теперь не хотим вот так жить. Если мы ошибаемся, мы идем к Богу, и в 9 стихе в этой же главе говорит, итак, если мы будем исповедовать и наши грехи, то Он верен и праведен простит нам все наши грехи и беззакония. То есть, Он верен и праведен простит нам. Если мы что-то делаем неправильно, мы тут же идем к Нему, просим у Него прощения, и Он прощает нас сразу. Он знает, что это нормально. Но, конечно, это другое дело, если мы живем постоянно в этом грехе, бекаемся каждый месяц. Это уже другое дело. Тогда ты уже начинаешь сам чувствовать, что здесь нет уже прощения. Тут уже, я уже все перегибал. То есть, но когда мы живем в Царстве Божьем, мы можем грешить тоже, но мы говорим, Господь, мы просим прощения, мы не хотим, это просто случилось случайно, и Бог прощает. То есть, второе то, что нам надо, чтобы наслаждаться Божьим присутствием, чтобы больше всего ходить с Богом,
чтобы его присутствие было реальным в нашей жизни, это осветиться, отделиться от мира. 2 Тимофея, я быстро прочту, 2 послание Тимофея, 2 глава, 21 стих. 2 Тимофея 2, 21. Итак, кто будет чист от этого, тот будет сосудом в чести, освященным и благопотребным владыке, годным на всякое доброе дело. Вы слушаете? Кто будет чист от этого? Бог требует чистота. Если мы будем чисты, Бог говорит, этот человек, который будет чист, будет сосудом чести. Братья и сестры, сосуд чести, в чести. Есть люди, которые в этом мире есть сосуды в чести. А есть некоторые люди, которые вообще не есть никакой сосуд, сосуд в честь, это значит, что Бог использует нас, чтобы принести честь, славу, свет другим людям. Бог хочет всех нас использовать как сосуд в его руки. Бог хочет тебя принять как сосуд, как стакан, допустим, и наполнить собой тебе. Наполнить его благословение тебе, чтобы ты мог изливать это на других людей. Бог говорит, для этого нужна чистота. Кто будет чист от мира, от мирской системы, от много чего, тот может быть сосудом для Бога, в руках Господа. Причем сосуда не просто обыкновенно, а сосуда в чести. Многие из вас приходите в церковь, чтобы видеть пастора, слушать пастора. Вы задумывались, почему Бог кого-то использует, почему кого-то божит? Потому что каждый себя должен предоставить. Не потому что мы такие сами хорошие, или чистые, или крутой. Просто потому что Бог доверит нам. Вы слушаете? Просто потому что Бог может доверять тебе быть его сосудом. Очень важно, чтобы мы, братья и сестры, открыли свое сердце. Просто отделить себя для служения Господа. Чтобы Бог мог доверять нам его благословение, его помазание. Даже однажды мы готовились к бизнес-встрече. Я встретился с бизнесменами в церкви. И перед этой встречей Бог мне сказал, скажи им, что я ищу, кого я смогу из них доверять. Кому я могу доверять? Деньги. Он говорит, я Бог. У меня нет проблем с деньгами. У меня есть деньги. Бог мне это говорит. Во сне я спал, и я видел, я слышал вот такие слова. У меня нет проблем с деньгами. Я ищу, кому доверять эти деньги. Скажи им, могу ли я им доверять? Что если я дам им эти деньги, могут ли они остаться чистыми от мирской системы? Чистыми от своих помышлений и своих эго, что я заработал, я такой крутой. Или он может говорить, что нет, это не я такой честный, это не я такой хороший, это Бог доверил мне. Это. Библия говорит, что он может делать нас сосуды благоугодным, благопотребным сосуды в чести. Братья и сестры, это должно быть наше желание, чтобы Бог использовал меня, чтобы благословил кого-то, чтобы принести радость людям, чтобы Бог меня использовал, чтобы благословил кого-то финансово, чтобы Бог доверял мне его присутствием, его силой, но для этого нам необходимо принять решение, просто быть отделенными от мирской системы, просто жить для него, жаждать его присутствия, жаждать его, взыскать его лицо, чтобы он стал ближе и ближе к нам. И Бог говорит, тогда ты можешь быть как сосуд в его руках. Он тебя может использовать, чтобы сливать на других людей. Сосуд в чести. Сможет ли Бог тебя доверять, чтобы ты был сосудом в чести? Кто хотел бы быть сосудом в чести? Давайте поднимем наши руки. Повторите за мной молитву. Господь, я хочу, я желаю быть сосудом в чести, который принесет тебе славу и принесет благословение многим людям. Помоги мне, Господь. Я знаю, что я не совершенный, но я полагаюсь на Тебя. Я полагаюсь на Твою праведность, чтобы Ты использовал меня, чтобы Ты доверял мне своими благословениями, чтобы я мог быть благопотребным в Твоих руках
используй меня, чтобы благословить других людей. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Этот стих говорит, итак, кто будет чист от этого, тот будет сосудом в чести, освященным. Бог освящает тебя, и ты тоже себя освящаешь, и благопотребным владыке. Разве это не красиво? Быть благопотребным кому? Богу, владыке. Не просто благопотребным кому-то, начальнику, но вы представляете себе? Быть благопотребным в руках Бога. И быть сосудом чести, который приносит мир, радость, благословение другим людям. Такое величайшее доверие. О, Господь, доверь нам Твое присутствие. Доверь нам, Господь, это Твое помазание, чтобы мы могли быть благословены для многих других людей. Аллилуйя. Хорошо, последний. Третий, что нам нужно, чтобы иметь Божье присутствие, это при себе последний. Но больше всего, чтобы правильно искать Господа. Третий то, что нам надо делать, в 16 стихе, это 15 глава, которую мы читали. 15 глава, 16 стих. То есть первое Паралипоменон. 15 глава, 16 стих. И приказал Давид начальникам левитов поставить братьев своих певцов с музыкальными орудиями, псалтерями и ситрами и кимвалами, чтобы они громко возвещали глаз радования. То есть глаз радования. Третье то, что надо, это сохранить атмосферу радости в своем сердце. Если вы хотите, чтобы Бог был возле вас, вы не можете быть человеком печальным. Вы не можете быть человеком, который всегда жалуется на свои проблемы, который всегда видит то, что дьявол делает. Бог, Он не приходит просто жить в атмосфере, где человек прославляет дьявола. А когда вы думаете о своих проблемах, размышляете о своих неудачах, этим самым вы прославляете не Бога, а делать дьявола, то, что дьявол делает. Я думал, что третий пункт будет такой, какой-то супер духовный, какой-то сложный. Очень просто. Радость. Радостное сердце. Радостная атмосфера. Оказывается, что для Бога это важно. Братья, не позвольте дьяволу украсть свою радость. Не позволь дьяволу, я вам покажу. Захария 9:9. Посмотрите. Захария 9:9. Это возле Малахи. Перед Малахи. Перед Матфеем. Малахия 9 глава 9 стих. А вернее Захария 9:9. Я быстренько закончу сейчас уже. Захария 9:9. Посмотрите. Ликуй от радости, дочь Сиона. Торжествуй, дочь Иерусалима. Это царь твой грядет к тебе, праведный и спасающий, кроткий, сидящий на ослице и на молодом осле, сине под яремной. Там, посмотрите, что написано. Ликуй от радости, дочь Сиона. Торжествуй, дочь Иерусалима. Это царь твой грядет к тебе, праведными, спасающий, кроткий и так далее. Братья и сестры, Бог говорит, ликуй, дочь Сиона, это как члены церкви, радуйся, царь твой грядет. Да, когда мы радуемся, мы создаем атмосферу для Бога, мы приглашаем Бога, мы приглашаем Иисуса прийти, царь грядет. Ликуй, мы радуемся не потому, что нам плохо, мы радуемся, потому что мы знаем, что Бог мой придет мне на помощь. Ликуй, дочь Сиона, потому что грядет царь. Царь мой придет, чтобы мне дать помощь. Я радуюсь, я сохраняю атмосферу сердца радостную, потому что я знаю, что Бог мой сильнее моей проблемы. Бог мой способен одолеть то, что меня пытается одолевать. Бог мой поможет мне и избавит меня от того, что меня угрожает. Я знаю, что Бог силен. Как бы мне плохо не было, я знаю, что есть Бог, который больше, чем мои проблемы. Есть Бог, который сильнее, чем того, что я боюсь. И поэтому я всегда буду радоваться в нем. И в нем я не позволю страху, суете захватить мою радость. Братья и сестры,
если ты перестаешь, если ты будешь больше всего думать о своих проблемах, эта проблема может угасить твою радость. А это значит, что она похитила твою суть. Ты не можешь верить Богу больше за прорыв. Тебе нелегко получить освобождение или помощь от Господа. Но когда ты отвергаешь проблему, когда ты отвергаешь это давление, это страх, который приходит на тебя, и думаешь больше о Спасителе, который грядет, тогда Он действительно придет и поможет тебе. То есть, почему мы должны сохранить радостное сердце? Очень важно, потому что это мир, проблемы в этом мире куча, суета в этом мире много, и они все идут на нас, чтобы атаковать, чтобы разрушить нашу радость. А если это удастся дьяволу украсть, похитить твою радость, он тебя сделает, чтобы ты застыклился только на свои проблемы. А если ты будешь застыклиться на свои проблемы, ты будешь подавленный. Ты уже не будешь видеть свет, ты не будешь видеть мир, ты не будешь видеть радость. Ты погашен свои проблемы. Это дьяволу удалось тебе уничтожить. Это ты уже пораженный. И Бог, ты не можешь заметить Бог. Если ты замечаешь Бога, если Бог реальный, твоя радость останется. Но если дьяволу удастся украсть свою радость, ты не можешь заметить Бога больше. Ты можешь, конечно, умственно просить, Бог, но сердце Бог уже не реальный. Ты уже потерял его реальность, его силу. Но почему Бог требует, чтобы мы остались, он говорит, позови левитов, позови музыкантов, чтобы они создавали в церкви, в храме атмосферу радости. Пускай будет больше радости. Поэтому, когда мы приходим сюда, люди должны забыть о своих проблемах. Атмосфера радости должна торжествовать. Радость в том, что Бог придет и спасет. Радость в том, что Бог придет. Вот. Радуйся, ликуй, дождь из Сиона, ибо грядет. Грядет Спаситель твой. В радости приходит наше избавление. Откройте еще сзади чуть-чуть. Там написано Аввакум, 3 глава. Даже если вам плохо, Аввакум 3 глава 16 стиха. Даже если тебе тяжело, ты говоришь, что не получается радоваться. Не получается, у меня не тяжело. Посмотри, с Аввакумом тоже было то же самое. Пророк Аввакум, 3 глава, 16 стиха. Я считаю, я услышал, и вострепетала внутренность моя. Вы знаете, бывают такие ситуации в нашей жизни, когда мы слышим какие-то новости, какие-то вести ужасные, он тоже слышал такие новости, что вострепетала внутренность его. Он слышал, и ему это была такая ужасная новость. И вы знакомы с такими чувствами? Что у тебя все дрожит внутри. Как будто сердце сейчас выпрыгнет из твоей груди. Я услышал, и вострепетала внутренность моя. При вести об этом задрожала губы мои. Очень знакомое. Боль проникла в кости мои. И колеблется место подо мною. Вы представляете себе, колеблется место подо мной. Есть такие ситуации, с вами бывает? О, еще как. То есть такие вещи, когда наше тело, даже мы не можем говорить, все, я уже умру, я не выдержу. Такие ситуации бывают. Но несмотря на эту ужасную ситуацию, которая пришла в жизни Аввакума, несмотря на ощущение его тела, что он уже думает, что все, не могу. Посмотрите, что он сказал. В теле он чувствует так. А он даже говорит, а я должен быть спокоен в день бедствия. Я, несмотря на то, что трепещет мое сердце, несмотря на то, что губы у меня дрожат, несмотря на то, что колени уже бьют барабаны, и сердце высказывается с моей груди, но все равно я должен быть спокоен. День бедствия. Почему он говорит, что он должен быть спокоен? Потому что он знает, что он не должен позволить место страху в его сердце.
on znaje što nismo trebali eti užasni situaciji, jest Bog na nebe, который его избавит. Есть Бог, который сильнее эти все ситуации. Он должен больше успокоиться в Боге. Он должен в Боге найти покой. Братья, какая бы ни была тяжелая ситуация вокруг тебя, найди успокоение в твоем Боге. Найди мир, найди покой, найди утешение Бога, который больше того, кого ты боишься. Вы не представляете, кто считал киевская, это все украинская ведомость позавчера. Там написано, как служба безопасности ударилась в религию. Как все службы безопасности, как они хотят уничтожить харизматические церкви. И, конечно, нашу, в первую очередь. Слушайте, там пишется, как все собрались вместе, как все службы безопасности, чтобы разрушить. И журналист пишет, кто такой харизматик, кто такой церковь, почему именно на церковь? Государство, церковь вообще воюет. И там пишет, что когда правительство не справляется с экономическими и политическими проблемами, они ищут козла отпущения. Кто-то должен быть ответственен за проблему. И вы не представляете, сколько у нас были проблемы в последнее время. До сих пор у меня нету даже визы. Вы не представляете, какие силы обрушились на нас. И люди удивляются, что все равно я контролирую себя. Я не позволял себе, не потому что мне не страшно, что меня могут убить или что-то такое. Не страшно, потому не то, что у меня нету никаких, я не слышу ничего. Я знаю больше, чем вы можете думать. Я знаю намного больше, на что мы идем, чем кто-нибудь другой. Но я должен вам сказать, некоторые ситуации, действительно, у меня было такое ощущение, как у этого Аввакума. Колени дрожат, сердце выскакивает, и губы тоже. Но когда у меня такая ситуация, я стараюсь делать как он тоже. Я всегда думаю, если Бог еще не умер, если Бог еще есть на свете, и если Он есть на небе, Он не уснул, и Он не погиб, то Он позволил эту ситуацию. Значит, Он в контроле где-то. Разве Бог не больше, чем любое горе, которое выше меня? То, что выше меня, оно ниже, чем Бога. Если то, что Бог, есть Бог, которому я служу, который знает правду, который знает мое сердце, который знает их. Есть Бог, который может раздавить те, которые хотят меня раздавить. Есть Бог, который может закрушать те, которые хотят тебя закрушать. То есть, если ты можешь полагаться, посмотреть на Бога, я принял решение, я не позволю. Это до того еще долго. Что я не позволю никогда, ни одной проблемы меня беспокоить. Я не позволяю себе бояться нигде, ни при какой условии. Я не должен позволить страх. Страх может позволить быть в моей жизни не больше, чем 1-2 минуты. Я не позволяю страху быть в меня. Я не позволяю беспокоиться войти в мое сердце. Я не позволяю, даже когда все дрожит, когда даже мои мысли, даже когда есть сомнения в мыслях, вера сердца говорит громче, чем сомнения мыслей. Сердце я всегда успокаиваю с Богом. То есть, братья и сестры, если есть Бог, а Он есть, если есть сильный Бог, а Он сильный, нету того, что может противостоять тебе, который бы Бог не был больше. Все то, что угрожает тебе, оно меньше Бога. Все то, что ты боишься, они под контролем у Иисуса. Поэтому знай, что есть Бог, который придет тебе на помощь. Из-за этого ликуй и радуйся, дочь Сиона, и грядет твой царь. Твое спасение грядет. И этот человек говорит, у меня все дрожит. Но все равно я буду спокоен. Его тело дрожит, но его друг говорит самому себе, что нет, ты должен быть спокоен.
Все рушится вокруг. Нет, есть Бог над стороной. Все будет хорошо. И в 17 стихе он говорит, хотя бы и не расцвела смоковница, и не била плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стала овец в загоне, и роготого скота в стойлах. Но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. Вы слышали? Он говорит, хотя бы даже если не будет ничего кушать ему, если нет урожая, нет ничего вообще, если не расцвела смоковница, если нет плодов в виноградных лозах, нет маслины не изменила, и нет пищи, он говорит, все равно я буду радоваться и веселиться, Господе, спасение мое. Когда ты веселишься, ты радуешься в Боге, зная и уповая на то, что Он твое спасение, ты переживешь Его спасение. Когда ты радуешься и уповаешься на то, что Он есть твое избавление, ты переживешь Его избавление. Какое бы ни было, даже если не расцвела смоковница, даже если нету рога, если нету смоковницы, нету пищи, чтобы есть, нету даже копейки, если ты можешь сохранить мир и радость в твоем сердце, Бог принесет избавление тебе. Не позволяй никогда проблемы, чтобы они угасили твою радость. Не позволяй дьяволу никогда украсть твой мир, твою радость. Если твоя радость уйдет, всякий раз, когда я живу, и я чувствую, что у меня прекращается радость, это у меня катастрофа. Я тут же знаю, что бедствие пришла. Я не могу терпеть это. Я не даю места ему. Если я вижу, что что-то, какая-то грусть или радость уходит, я занимаюсь над этим. Я иду куда-то молиться. Я слушаю проповедь. Делаю что угодно, чтобы это в состоянии вернуть. Я не могу. Потому что я знаю, что если я позволю дьяволу украсть мою радость, я пошел поражение. Все. И не позволь дьяволу украсть свою радость. Потому что Неемия, 8 глава, говорит нам, что радость Господа укрепление наше. Если ты теряешь твою радость, ты теряешь силу. Ты теряешь укрепление. Ты вообще беспомощный человек. Радость Господа укрепление наше. Так что не позволь дьяволу украсть твою радость. Когда ты имеешь эту радость, ты сохраняешь эту радость, тогда ближе Богу, проще Богу прийти к тебе и помочь тебе. Тогда ты открываешь дверь этой радости, Богу прийти, принести тебе избавление. 3 вещи, как мы должны служить, искать лицо Господа, чтобы Бог пришел побыстрее. Это мы должны, во-первых, прославление жить. Делать прославление, поклонение, образ нашей жизни. Прославлять, хвалить Господа во всем, за то, что Он делает. Во-вторых, мы должны осветиться, отделить себя от мира сего, от мирской системы. И третье, мы должны сохранить радость. Давайте станем, будем молиться. Скажи Господу, Господь, я буду искать Тебя правильно. Я хочу, чтобы Ты дал мне способность, Господь, не бояться сохранить радость. Радость сердца, радость в душе, Господь, чтобы никогда не отойти от Твоей радости, от Твоего счастья, Господь. Господь, я принимаю решение сохранить эту радость. Я принимаю решение, Господь, не позволять дьяволу украсть мою радость. Поговори с Господом, что, Господь, я хочу отделиться от мира, от мирской системы, от нечистоты мира сего, от беззакония мира сего. Я хочу расти, Господь, прославление. Я хочу принести поклонение в мою жизнь. Господь, помоги мне прославлять Тебя, поклоняться Тебе и жить жизнь восхваления. Слава Тебе, Господь.
Mesheka Samaria Mosenta Makarabotondo. Как говорит Господом своими словами, как ты можешь попросить, чтобы Он помог тебе жить в покое, жить в мире, несмотря на проблемы, несмотря на угнетения, несмотря на всякие попытки сатаны, что Господь, я сохраню мой мир, я сохраню радость, я сохраню, Господь, прославляющее сердце, я все равно буду славить Тебя, я все равно буду поклоняться Тебе, я все равно, Господи, буду служить Тебе в восхваление и воспевать Тебе хвалу, я все равно буду славить Твое имя, Господи, и Господь, я не буду торжествовать с миром, я не буду жить в этой мирской системе, я не буду служить сатане, именем Иисуса, я буду жить согласно Слову Божьему, я буду жить согласно Твоему Царству, Господь, поговори с Господом, прославляй Иисуса, аллилуйя, прославляйте Его, прославляйте Иисуса, играйте, что поговори с Иисусом, и скажи, я буду Тебя искать правильно, я буду искать Твое лицо Божье, я буду искать Тебя, Господь, я буду искать Тебя, Иисус, я буду правильно Тебя искать. Господь, мы жаждем Твое присутствие. Мы жаждем присутствия Духа Святого Божьего. Мы просим Тебя, Господь, не покинь нас, Господь, не покидай нас, Господь. Пускай Твое присутствие станет реальным, более и более реальным в нашей жизни. Мы хотим Тебя искать как нужно. Через прославление, через восхваление, Господи, через святую жизнь, Господь. Мы хотим Тебя искать, Боже, через радость в наши сердца. Мы хотим радоваться в Твоем избавлении, в Твоем спасении, Господи. Мы благодарим Тебя за то, что Ты, Господь, будешь являться более реальным в нашей жизни. Более и более, Господь. Слава Тебе. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь.